Мы приобретали этот паровой камин нашим клиентам, и они просто в восторге. Глеб, расскажите нам про его особенности. Изначально были популярны биокамины. Но биокамины, мягко говоря, пахнут, небезопасны для дома, потому что это открытое пламя и дороги в эксплуатации. На их замену пришли 3D-электрокамины с парогенератором. Мы получаем фактически и красоту, и увлажнение. Обжечься, ошпариться об них невозможно, потому что это всего лишь испарение пара. Это будет безопасно для ваших детей и дешево в эксплуатации.